Доброе и бодрое утро с пляжа Анапы, как всегда, возле санатория Эллада. Сегодня воскресенье, 20 июня 2021 года. Погода, как всегда, как в день сурка. Каждый день шторм. Я уже сам по себе забыл уже, когда море спокойное было. Вот видите, как не повезло. В этом году, правильно говорили, лета не будет. Это разве лето? Это что попало? Вы видите, посмотрите, какая погода, ветер, тучи. Хотя Яндекс нас обрадовал, что солнечная погода. Где солнце? Я не вижу. Шлейф вижу туч, как Армагеддон какой-то. Что творится, не знаю. Вот что есть, то вам показываю. Видите? Море также шторм. Видите, все поплавки, все выкинуло, все оторвало. Один человечек в море, 3 еще на подходе. Температуру воды не знаю, все табло отключено. Температура воздуха. Выезжал с Анапской, было 23 градуса. Но сейчас ветер, сильный ветер, такой порывистый дует. Вон даже по флагам посмотрите как. Ну, флаги показывают то, что купание разрешено, желтый флаг. Сейчас посмотрим, что в море. Правда, желания нет у меня в море заходить. Такой ветерочек прохладный. Ну что не сделаешь ради подписчиков. Вода, по ощущениям, да даже 20 градусов не будет. Градусов 18. Это на мелководье. Море грязноватое, посмотрите. Ошметки такие, зелени с мусором. Я даже не знаю, что я там увижу под водой. Ну, вот такое есть, здесь не дать не взять. Вот такая у нас сегодня погода. Вот люди бегают, занимаются. Сегодня хорошо, не жарко, прохладненько. Свежо, можно сказать. Да, в море что-то не тянет меня. Всех поздравляю с праздником. Троица сегодня праздничный день, но погода немножко нас не радует. Хотя вон там, возможно, солнышко сегодня пробьется. Не знаю, 10 часов утра по времени. Солнца нет, прохладно. Посмотрите, какие у меня мураши на теле. Я не знаю, как я сейчас в воду зайду. Ох, вода освежающая, ледовая. Сегодня и сейчас вот она как раз не летняя, море не летнее. Море больше похоже на ноябрь месяц. Ноябрьское, шторм. Ну, как говорится, у природы нет плохой погоды. Будем ждать, надеяться, что море успокоится, порадует нас и отдыхающих. Пока не радует. Люди, кто приехал, да, выбрали солнечную, теплую Анапу, но увидите, год на год не приходят. Ой, какой мусор здесь в воде. Посмотрите, сколько всякой. Да. Не, в море не могу зайти. Вода и прохладная, и очень грязная. Сегодня я без купания. Так, сейчас немножко ополоснусь по пояс. Нырять не буду и вам не советую. Я даже камеру не хочу опускать, сколько мусора много. Но если мне не поверили, я сейчас под воду опущу, посмотрите, что там под водой творится. Вот, посмотрите. Увидели, сколько мусора под водой? Вот. Весь мусор. Все, нет чистого места. Прошел, все везде грязное, все в каких-то ошметках. Это я не знаю. Полный трэш. Вода грязная и холодная. Да что же с морем происходит, а, морюшка? Ты что такое гневливый-то, а? Люди отдыхать приехали, позагорать. А здесь такие подачи. О!
О, вот это, да. Вот тучки так и не уходят, вот этот шлейф, посмотрите, так и идет. По прогнозам сейчас в Анапе ярко и солнечно, даже не облачно, а солнечно. Где солнце, я не понимаю. Сейчас я пройду по пляжам, посмотрите, сколько на пляже народу, какая заполняемость. Так, ну нам получится искупаться, а? О, так, волны не пускают. О! Армагеддон какой-то. О! О! Вот это подача. Все, весь в грязи. Уходим. Уходим с моря. Ноги заплетаются там что-то под водой. Непонятно, ошметки зелени. Все, идем смотреть, что на пляже происходит. Море я такое не люблю. Море я тебя не люблю. Такое ты грязное, чумазое, всякими ошметками. Сегодня вообще не запись, а я не знаю, какой-то негатив с моря идет. Не нравится, я не люблю такое. Я привык всегда море голубое, прозрачное, ныряешь, все видать под водой, все чистенько. А сегодня это просто, я не знаю, какая-то большая помойка прям. Противно. Все, не буду показывать больше море. Покажу пляжи и дюны. Они красавицы, не меняются. Они как были в любую погоду, дюны красавицы, такие цветущие, радующие. Посмотрите, какие они. Вот у них никаких перемен нет. Они всегда в своем настроении, цветущие, такие веселые, ветерком раздувающие. А море сегодня не купальное. Вот посмотрите, покажу вам пляж сейчас. Посмотрите, 10% наполняющих всего пляж. Чуть-чуть вообще народу, и то лежат, спят. Все укрытые. Ветер, слышите, какой порывистый идет. Юго-восточный. Ветер уже не меняется, наверное, уже дней 20. Я вообще не... Ну вот как раз как июнь начался. Май еще более-менее спокойное было море. Вот как начал, так 20 дней вот и идет вот этот шторм. Постоянно ветродуй. Достал уже. Ни в море не пускает. Вот, время 9:42 показывает, табло загорелось. Вчера, видать, света не было. А, да, вчера у нас по Анапе отключали свет. 20:06. Сейчас посмотрим температуру. Температура воздуха 23 градуса. Посмотрим сейчас температуру воды. Но с таким ветром, мне кажется, 23 даже нет. Ну давай, температуру воды покажи нам. Ждем. Ага, температура воды 21. Давай, рассказывай сказки. Ага, конечно. 21. В каком ты месте мерил ее? В чайнике, что ли? 21. Я не смог зайти, я 2 года уже купаюсь. Зимой даже не останавливаюсь. Рассказываю, 21. Где измеряет, я не знаю. Когда было 21, я всем оповещал, говорил. 21. Хорошо, если 19 набралось. 21. Вот сказочник. Лишь бы написать что-то. Мы по отдыхающим видим, кто в море находится. Какой 21? 21, когда был, полный пляж народу. Посмотрите, зайдут ножки, помочь. Дети вообще зайти не могут. Посмотрите, по колен всего заходит. Какой 21? Сказочник.
Как есть, так есть. Всегда правду. Что вижу сам, покажу и вам. Все, что вижу, все, что как чувствую, так и происходит. Вот здесь народу побольше. Это пляж МВД. Ну ладно, хоть чтобы день не терять, все равно же все оплачено. И люди приходят хоть воздухом подышать морским. Да, вот за воздух я не спорю. Воздух сегодня идеальный. Морской такой, насыщенный, потому что с моря все дует. Насчет воздуха, да, большой плюс. Ветерком только можно надышаться. Но вот купание большой минус. Нет, такое море я не люблю. И вам не советую в таком море, в грязном. Вы посмотрите, где бирюза. Даже никакой бирюзы нет. Во. Все перемешку. Мусор один с песком перемешанный. Все, ни у кого желания нет в море заходить. Видите, дети даже укрытые полотенцем. От теплой воды так не будут полотенцем укрываться. Ну все, дальше не пойду. Все, там все как есть. Посмотрите, даже на вышке спасатель везок жилец сидит в теплом. Вот оно, лето в Анапе. В этом году, похоже, лета не будет. Если июнь такой холодный, я не знаю, какие дальше месяца будут. Ну, будем надеяться. Еще учет.